الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. इस आयत का तर्जुमा ये है कि रमज़ान का महीना जिसमें कुरान Перевод этого аята следующий. Месяц Рамазан – это месяц, в котором был ниспослан Коран как наставление для людей, как ясное знамение наставления и развлечения. Так что тот из вас, кто застает этот месяц, пусть постится в нем, а тот, кто болен или в пути, то пусть постится такое же число дней из других дней. Аллах желает для вас облегчения, не желает Он для вас затруднения. И чтобы завершили вы число дней, и чтобы возвеличивали вы Аллаха за то, что Он наставил вас, и чтобы благодарили вы. Сура Аль-Бакара, аят 186. Месяц Рамазан в жизни верующего бывает много раз. И практикующему мусульманину известно, что Рамазан — это тот месяц, который началось ниспослание Священного Корана. И практикующему мусульманину, обладающему хотя бы немногими знаниями, известно, что при жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в каждый Рамазан уже ниспосланная часть Корана повторялась Хазратом Джибраилем, алейхиссалам, вместе со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Кроме последнего года его жизни, когда уже было завершено ниспослание священного Корана, и святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, получил радостную весть от Всевышнего Аллаха. Получил радостную весть от Всевышнего Аллаха. Сегодня довел я до совершенства для вас религию вашу, и завершил я для вас милость мою, и удовольствовался я для вас исламом как религией. Согласно повествованию, переданному от Хазрата Айши, радиаллаху анха, в этот последний год своей жизни святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что в этот раз Джибриль вместе со мной повторил священный Коран 2 раза. Все это свидетельствует о том, что священный Коран
особенным образом связан с месяцем Рамазан. हमें इस तरफ भी तवज्जो दिलाता है कि ये वो महीना И है каждый год с наступлением месяца Рамазан это обращает наше внимание на то, गोया что Рамазан это тот месяц, в который был ниспослан священный Коран. साथ इस बात की То भी есть याद помимо दिलाने के लिए других आता видов пользы Рамазана, है कि इस महीने में कुरान करीम का नज़ूल हुआ। в этот месяц был ниспослан также ये जो मैंने священный आयत Коран. तिलावत की है उसके सिर्फ पहले हिस्से की मैं Сегодня, говорит बारे में कुछ Хузур, я कहूँगा, немного расскажу о том, आखिरी हिस्से के बारे में नहीं। что связано с первой частью аята, ये которую я रमज़ान прочитал в начале इस проповеди, बात की भी не याद касаясь दिलाने его करवाता второй है части. कि इस अजीम किताब में Этот месяц Рамазан напоминает इंसानों нам, के लिए что в этой великой книге हदायत содержится руководство इस बात की и याद दिलाने учение, करवाता है наставление. कि इसमें हक और И он बातिल напоминает нам о том, में रोशन что निशानों в के этой साथ книге посредством знамений किया дано развлечение между истиной и इस ложью. बात की याद दहानी करवाता है कि रोजों की И он फजीलत की напоминает нам о कितनी важности और किस तरह रखना है। и इस обязанностях बात की याद поста दहानी भी करवाता и है о том, как कि их कुरान соблюдать. करीम की И он तालीम напоминает нам о том, что учение священного Корана является совершенным и вобравшим в себя все наставления. याद दहानी का फायदा तभी है И эти напоминания будут полезными для нас только इस याद тогда, दहानी की रूह को समझने वाले हों। когда мы будем понимать वरना дух этого напоминания. रमजान तो हर साल आता है В ином случае, और आता रहेगा इंशाल्लाह। Рамазан, который наступает каждый год и будет продолжать ताल्लुक की наступать, याद иншаллах, दहानी जब भी будет आएगा просто напоминать нам और जब भी आता है करवाता है और करवाता रहेगा। о его связи со священным Кораном, इसकी अहमियत सुन как он уже напоминал и напоминает, रहेंगे। и мы इस будем याद दहानी का फायदा продолжаться радоваться важности всего этого. जब हम Но это напоминание будет полезно для нас тогда, इस अहमियत को लागू करेंगे। когда мы проявим понимание его важности в ये своих मकसद практических तब पूरा делах. होगा जब Так что эта цель будет достигнута только тогда, कुरान के अल्फाज когда, услышав слова कुरान करीम «Месяц Рамазан — это месяц, в котором был ниспослан Коран», мы сразу возьмем священный Коран в свои руки उसके पढ़ने की и तरफ обратим особое внимание к его чтению, रमजान की уделив इस याद दहानी этому का मकसद तब पूरा होगा максимум своего времени. जब हम इन Цель दिनों में напоминания Рамазана будет достигнута в том случае, когда мы в эти дни будем глубоко размышлять над значением ताकि и हुदन смыслом लिन्नास священного ये Корана, किताब वाज़ेह हो чтобы смысл слов наставления для людей और कुरान की निस्बत стал ясен для нас. И важность особой связи между Рамазаном и священным Кораном станет ясной для нас, когда мы будем прилагать усилия для того, чтобы стараться понять तलाश करने की कोशिश करेंगे। смысл всех повелений священного Корана, ये याद दहानी करवाता है कि कुरानी अहकामात की особенно в तलाश этот месяц. रमजान हमें इस बात की याद दहानी Это करवाता है означает, что месяц Рамазан напоминает нам о том, чтобы мы искали повеление священного Корана. की तलाश करने के बाद И Рамазан напоминает нам о том, что после того, как мы нашли повеление священного Корана, мы сделали их частью своей жизни. रमजान हमें कुरान करीम की तालीम की रोशनी में ये याद दहानी करवाता В है свете учения священного Корана हक अदा Рамазан करने की напоминает पहले से нам о बढ़कर том, सही और कोशिश करो। что мы должны приложить все свои усилия для выполнения своих обязанностей перед Аллахом. उसकी इबादत का हक अदा करने से Обязанности перед Аллахом выполняются посредством поклонения इबादत का Ему. हक नमाजों को И संवार कर обязанность поклонения Ему выполняется украшением своих молитв и совершением их регулярно अल्लाह के रसूल के लिए पढ़ने से и вовремя, и совершая их ради обретения угождения और Всевышнему जिक्र इलाही Аллаху, पर जोर देने से и прилагая усилия для дополнительных молитв и поминания अदा Аллаха. करने की कोशिश करो Так что ताकि खुदा старайтесь ताला выполнять эти обязанности, чтобы приблизиться ко Всевышнему Аллаху, के करीब हो जाओ ताकि अपने आप то को есть сделать себя खुदा приближенным к ताला के Богу, करीब कर लो и ताकि чтобы खुदा сократилось расстояние между Богом и Его जो दूरी слугой. है उसे ख़त्म कर दो। रमज़ान ये याद दहानी करवाता है
कि उस रस्से को Рамазан напоминает нам о том, чтобы мы стали крепко держащимися за ту верфь, सिरा खुदा ताला के हाथ один में है конец которой और दूसरा सिरा उसने десницы Всевышнего Аллаха, अपने а другой की конец तलाश करने वाले Он спустил на землю для людей, ищущих приближение к Нему. जो उसे पकड़ेगा वो खुदा ताला तक पहुंच जाएगा। И тот, кто будет держаться за нее, тот дойдет до ये याद Всевышнего दिलाने की Аллаха. बात है कि अल्लाह ताला फरमाता है Рамазан напоминает нам о том, что Всевышний Аллах сказал: अपनी बातों के मयार «Воистину я близок». इस कुर्ब से Так что, увеличив уровень своих поклонений, добивайтесь приближения к Нему. ये याद दहानी करवाता है कि अल्लाह ताला के Рамазан напоминает нам о том, что мы должны еще больше прилагать усилия, чтобы выполнять свои बयान обязанности в отношении слуг Всевышнего Аллаха, то есть для выполнения всех обязанностей के по отношению к людям, सब हुकूक को अदा करने которые разъяснены в Священном Коране, अल्लाह ताला ने तो надо приложить все свои усилия и стараться их выполнять हुकूक की अदायगी पर बहुत तवज्जो по दिलाई отношению и к немусульманам, и к мусульманам. और आपस में मुसलमानों के लिए तो बहुत ज्यादा Относительно выполнения обязанностей, перед которыми в Священном Коране говорится, जिक्र है। и они милосердны между собой, अपनों के हुकूक भूल जाते हैं некоторые люди बल्कि करीबियों के забывают हुकूक भूल जाते हैं। и не выполняют своих обязанностей даже перед своими близкими बच्चों के खत आ जाते и हैं даже кровными родственниками. माँ बाप Иногда некоторые девочки пишут мне о том, что их родители करते हैं по-разному относятся к сыновьям и дочерям. जिंदगी में तकसीम करने लगे तो बाज दफा Есть такие семейства, बाज खानदानों में которых बच्चों को родители महरूम कर दिया जाता है। при своей жизни, при разделе имущества лишают дочерей имущества и отдают अपने его आप को сыновьям. सच्चा साबित करने के लिए И чтобы показать свою правоту, они तुम्हें कोई спрашивают इतराज तो नहीं дочерей: हो अगर जायदाद बेटे को दे दूं вы не будете возражать, если мы все बच्चियां बात отдадим लिखती हैं कि сыновьям? हम शर्म में कह देते हैं Некоторые девушки пишут мне, что из-за скромности и стыда перед родителями они говорят: нет, мы не возражаем. И после этого эти родители считают, что они поступили справедливо, тогда как это не является справедливостью. Более того, это является большой несправедливостью, и это очевидно и ясно противоречит повелению Священного Корана. और खुशी भी है Вызывает большое удивление, что даже в наше время есть такие родители, которые поступают несправедливо. जो माँ बाप की खुशी की खातिर И कुर्बानी вызывает радость то, что в наше время есть такие девушки, которые ради того, чтобы порадовать своих родителей, жертвуют тем, что должно принадлежать им по праву. तो Но फिर такие девушки должны помнить о том, что если они не делают это с радостным сердцем, वो माँ тогда बाप को это गुनहगार пожертвование делает их родителей грешниками. मैं फिर ऐसे जालिम माँ बाप से कहूँगा И после этого я хочу сказать таким родителям, और ऐसे भाई भी что они должны создать в своих сердцах माँ बाप पर दबाव डाल страх перед Всевышним Аллахом. जायदादों पर कब्जा कर लेते हैं А такие братья, которые преумножили в своем эгоизме и, оказывая давление на своих родителей, захватывают их имущество и лишают им имущества своих खौफ сестер, करना चाहिए हमेशा узнают, что они поглощают свои животы огонь. Так что всегда надо бояться Всевышнего Аллаха и обратить свое внимание к улучшению своего духовного तफसील इसलिए बयान и करते нравственного इसका बयान состояния. करना जरूरी था Я рассказал फिर मैं об этом दोबारा подробно, говорит उसी तरफ Хузур, आता हूँ потому что было очень важно об этом рассказать. याद दहानी करवाता है А сейчас я возвращаюсь к теме о том, о каких вещах напоминает нам Рамазан. तो रमजान हमें ये याद Когда दहानी करवाने के наступает लिए आता है Рамазан, कि कुरान करीम की в तालीम свете की учения रोशनी में Священного Корана, हर он मुसलमान напоминает нам, что अपने каждый अंदर कुर्बानी की रूह мусульманин должен создать в себе дух жертвенности. और खुदा ताला की जमात की खातिर Мы दали खिलाफत обет अहमदिया के कायम Всевышнему रखने की Аллаху खातिर и обещали, что जान, ради его माल, общины и ради वक्त और сохранения रिज़्क़ को कुर्बान Ахмадийского करने का халифата इक़रार किया है। мы готовы пожертвовать इसको निभाने имуществом, के लिए временем, честью и даже अपने жизнью. जायजे लेकर Для выполнения этого обета мы должны проанализировать свое состояние, проанализировать себя, до какой степени мы выполняем этот обет и до какой степени в нас присутствует стремление выполнять его. इस कुर्बानी के लिए कुरान करीम में क्या अहकामात हैं И нам следует
искать в उन्हें तलाश करें। священном Коране, एक दूसरे какие की в нем खातिर есть повеления, कुर्बानी связанные है, с пожертвованиями, इसके बारे में и क्या какие в अहकामात हैं, священном Коране есть повеления, इन्हें तलाश связанные करें। с пожертвованиями ради друг друга. रमज़ान हमें इस बात की तरफ Рамазан तवज्जो наступает दिलाने также के लिए для भी आता того, है чтобы обратить कि हमारे आका наше मुता внимание к тому, हज़रत मोहम्मद насколько मुस्तफ़ा большую सल्लल्लाहु боль अलैहि वसल्लम ощущал наш повелитель, को Хазрат Мухаммад, избранник, саллаллаху दुनिया को алейхи вассалам, तबाही और खुदा ताला की чтобы नाराज़गी से спасти बचाने के этот мир लिए от कितना гнева दर्द Всевышнего Аллаха и от और उसके гибели. लिए आप И सल्लल्लाहु с अलैहि वसल्लम какими ने наполненными сильной कितनी दर्द болью भरी и दुआएं рыданиями, अपने खुदा के мольбами हुजूर गिरियाज़ारी он करते हुए взывал की ко Всевышнему Аллаху. और हमने उसका हक अदा करने की किस तरह И कोशिश करनी какие усилия нам следует приложить для हमें इस достижения बात की याद этого. दहानी के लिए आता है रमज़ान कि जो काम Рамазан अल्लाह наступает для ताला ने того, чтобы напомнить нам о том, हज़रत какое सल्लल्लाहु अलैहि важное वसल्लम дело को поручил Всевышний Аллах गारे हिरा святому में सुपुर्द пророку, करके саллаллаху алейхи फिर गार вассалам, से बाहर निकलकर в пещере Хира, इंजाम после देने того, का как он покинет ее. दिया था, यानी उन दर्द भरी दुआओं के То साथ есть कुरान करीम की дело तालीम को распространения по всему दुनिया में миру फैलाने का учения काम, священного Корана, इस काम को сопровождая его आप мольбами, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने наполненными और болью हुक्म के मुताबिक и рыданиями. हमने किस तरह इंजाम Нам देना है। следует подумать о том, как завершить это हमने дело, किस तरह следуя примеру святого कुरान करीम пророка, की саллаллаху алейхи вассалам, и его इस तालीम повелениям. पर अमल И करना нам है следует подумать о कि том, अल्लाह как ताला нам के выполнить पैगाम को повеление फैलाओ, священного Корана о खुदा ताला की распространении तौहीद को вести Всевышнего दुनिया में Аллаха, फैलाओ और единства फैलाते चले जाओ। Всевышнего Аллаха, и как нам продолжать नास это का дело. पैगाम आम करने की कोशिश करो। Мы должны стараться распространять весть о том, что हमें ये священный याद Коран रहने является наставлением для людей. Рамазан также напоминает нам о том, कि गारे हिरा की чтобы мы तन्हाई поразмышляли को सामने रखोगे, об уединенном пребывании святого пророка, саллаллаху алейхи दीन вассалам, को в пещере दुनिया Хира, पर मुकद्दम रखने की с той हकीकत का целью, чтобы понять सही истинный फहम смысл हासिल हो। оказания предпочтений религии перед миром. हमें ये याद दहानी करवाने के लिए ये И महीना है этот месяц напоминает нам о том, что если мы претендуем на любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалам, то мы должны стараться следовать каждому аспекту его прекрасного इस примера. पर अमल करने की कोशिश करो। ये याद दहानी ये महीना करवाने आया है। И इस этот बात की месяц तलाश करो наступил для того, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के чтобы напомнить о सहाबा ने необходимости поиска того, как रज़ियल्लाहु сподвижники अन्हु святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू достигли अन्हु का статуса मुकाम किस तरह पाया। доволен ими Аллах, и они довольны им, потому что эти сподвижники क्योंकि ये सहाबा भी हमारे тоже लिए उसवा है। являются для нас बस ये महीना примером. हमें इस बात की याद दहानी के लिए भी आया है कि अपने आप को Словом, и этот месяц हज़रत наступил सल्लल्लाहु также अलैहि и для वसल्लम के того, ज़माने में чтобы ले जाने की напомнить कोशिश нам о том, ज़माने के लिहाज से तो чтобы हम नहीं мы जा सकते, старались перенести и लेकिन कुरान करीम की ощутить себя तालीम во времени तो святого हमारे सामने пророка, саллаллаху алейхи असल हालत में вассалам. मौजूद है, Мы не можем оказаться जो в том उस времени, ज़माने когда में жил святой пророк, पहुंचाने के саллаллаху रास्ते алейхи आसान करती вассалам, है। но поскольку учение священного Корана дошло до нас в своем первоначальном ये महीना हमें неизмененном состоянии, इस बात की याद दहानी то करवाने оно आया है сделает для нас कि этот दुनिया को путь बताओ легким. कि दुनिया Этот के अमन की месяц ज़मानत наступил для того, और чтобы दुनिया में напомнить अमन कायम нам, करने की हकीकी что तालीम мы должны сообщить कुरान миру о करीम том, में что истинное учение о сохранении мира содержится दुनिया только को в священном बताओ Коране. कि दुनिया में И следует अमन сообщить के миру о क़याम том, का что कामिल совершенным नमूना примером установления हज़रत мира во सल्लल्लाहु अलैहि всем वसल्लम мире की ज़ात ही है। является ये сущность याद святого दहानी пророка, ये саллаллаху महीना में алейхи करवाने आता है вассалам. कि कुरान करीम ही वो किताब है Этот जो месяц अपने हर हुक्म के बारे में приходит с той दलील से целью, बात करती है। чтобы напомнить о том, что उसके священный लिए Коран हमें является той खुद भी книгой, которая कुरान करीम каждое पर свое गौर повеление और подтверждает इसकी तफसीर को убедительным पढ़ने की доводом. जरूरत है। И для этого нам необходимо читать и लोगों में शामिल размышлять होने की над जरूरत है священным Кораном, जिनके बारे में अल्लाह ताला и ने читать его कुरान толкование. करीम में फरमाया है И нам कि необходимо अल्लाज़ीना стараться стать причисленными к тем людям, о которых Всевышний Аллах говорит किताब в священном Коране. यतलूनहु हक्का तिलावत है, यानी वो लोग जिन्हें हमने किताब दी उसकी इस तरह तिलावत Те, करते кому हैं जिस мы तरह даровали उसकी तिलावत книгу, का हक है। читают ее достойным ее чтения. यानी पढ़ने का भी हक अदा करते हैं
Это означает, что они читают ее достойным образом, जो पढ़ा या सुना достойно размышляют над ней, и они действуют достойным образом в соответствии с тем, अगर ये हक अदा नहीं हो रहे о чем они हमारे прочитали, मुसलमान होने के слышали и दावे размышляли. सिर्फ जुबानी दावे हैं Если все это мы не делаем достойно, то наше притязание на то, что мы являемся мусульманами, является только словами, произносимыми нашими устами, и по этой причине мы станем причислены к тем людям, которые только увеличивали беспокойство святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Речь идет о тех людях, которые должны появиться в последние времена, и которые не будут читать священный Коран достойным его чтением, и о которых священный Коран говорит следующими словами. Посланник скажет: «О владыка мой, воистину народ мой, они сделали этот Коран заброшенным». Таким образом, этот месяц, с одной стороны, приносит нам много радостных вестей, а с другой стороны, он возлагает на нас много обязанностей, предостерегает нас и напоминает нам о том, что мы должны проанализировать себя, до какой степени мы следуем учению священного Корана. И мы должны проанализировать себя, не становимся ли мы причиной беспокойства святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Если да, то до какой степени? Если это так, то никакой пользы нам не может принести ни Рамазан, ни священный Коран. В связи с тем, какого рода людьми и верующими хочет сделать нас Всевышний Аллах, Он дал нам в священном Коране сотни повелений. И затем в наше время посредством обетованного Мессии имама Махди алейхиссалам Он обратил наше внимание на необходимость исправления себя, и через него Он указал нам, как нам следовать учению священного Корана. Я, говорит Хузур, коротко обратил ваше внимание только к некоторым вещам, о которых напоминает Рамазан и священный Коран. Но, как я уже сказал, в священном Коране содержатся сотни повелений Всевышнего Аллаха, которые нам следует искать и в соответствии с которыми стараться прожить свою жизнь. Это возможно только по милости Всевышнего Аллаха, и для обретения Его милости Он обратил наше внимание к мольбам. Сейчас, говорит Хузур, я хочу рассказать о двух повелениях из сотен повелений Всевышнего Аллаха, о которых Всевышний Аллах сказал, что их выполнение является отличительными признаками верующего, потому что эти качества очень необходимы для хороших отношений между людьми и для сохранения мира в обществе. И основная польза этого, безусловно, заключается в обретении приближения ко Всевышнему Аллаху, которое является конечным и самым важным результатом выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Первым из этих повелений является проявление смирения и скромности. Это является решением очень многих проблем. И это является отличительным качеством слуг Всевышнего Аллаха, тех слуг, которые являются истинными мусульманами, тех слуг, которые являются поклоняющимися Всевышнему Аллаху, тех слуг, которые являются ищущими милости и милосердия всемилостивого Аллаха. И об одном из главных отличительных их качеств Всевышний Аллах говорит следующими словами. И слуги всемилостивого те, которые ходят по земле смиренно. И затем Аллах говорит: अल्लाह ताला यकीन हर शेखी करने वाले और फख्र करने वाले से प्यार नहीं करता। И не криви лица своего пред людьми, и не ходи по земле горделиво. Воистину Аллах не любит всякого гордеца, хвастливого.
अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल नहीं होती। बस कौन इंसान है А когда человек не получает любви Всевышнего Аллаха, никакое доброе дело человека जो एक तरफ तो खुदा ताला पर ईमान не का दावा бывает करे, принято, и помощь Всевышнего Аллаха не сопровождает его. И если такой человек, который с одной стороны претендует на то, что он верит во Всевышнего Аллаха, а с другой стороны он говорит, что ему безразлично, любит его Бог или нет. Конечно, ни один мусульманин, находящийся в здравом уме, ये बात नहीं कर не может так говорить. लेकिन अमलन हम देखते हैं और Но в रोजमर्रा повседневной मामलात жизни мы में видим, что основной причиной बहुत से многих मसाइल проблем и ссор является की высокомерие. वजह बहुत से झगड़ों की बुनियाद ये तकब्बुरी А в делах того, в ком нет высокомерия и выпячивания собственного «я», не бывает запутанности и сложности. तकब्बुर की वजह से झूठी अना नहीं, Высокомерие является тем, что ведет человека к упорству, затем выпячивание собственного «я» и упорство जो начинает जिद की तरफ ले जाता है увеличивать और अना और продолжительность जिद дел вместо того, मामलात чтобы они разрешились. सुलझाने के बजाय तूल देना शुरू कर देते हैं, उलझाना शुरू कर देते हैं। आजकल В последнее время जो मेरे सामने आते हैं उनमें ко से мне на рассмотрение приходит много таких дел, большинство नहीं из которых не решается быстро потому, что их решению препятствует высокомерие, выпячивание собственного «я» и упрямство. बस अगर इंसान को खुदा ताला की मोहब्बत की जरूरत है, Если человек считает любовь Бога важной для себя и является जब मैं मुसलमान कहता мусульманином, हूँ तो सबसे पहले а когда я говорю мусульманин, я прежде всего обращаюсь к мусульманам इन बातों से Ахмади, बचना होगा। но в первую очередь ему следует избавиться от этих вещей. रमजान का फैज उस वक्त हासिल होता है जब कुरान करीम की Благословение तालीमात милости पर Рамазана достигается тогда, रोजे तभी когда फायदा человек देंगे действует в जब соответствии कुरान с करीम की учением तालीमात पर अमल हो। священного बस Корана, वो लोग и посты принесут пользу जिनके тогда, आपस когда के झगड़े человек सिर्फ действует в अनाओं और соответствии с तकब्बुर की учением वजह से तूल священного पकड़े हुए हैं, Корана. वाज़ेह हो Так что те कि люди, झगड़े जो होते дела हैं и ये होते ссоры तकब्बुर которых की वजह से, затягиваются, या अना की वजह से। пусть знают, что причиной उन्हें ссор является их इस रमजान высокомерие में и эгоизм. आजिज़ी का मुजाहिरा करते हुए Они должны протянуть друг другу руки для примирения, उन इबादुर и они रहमान должны में стараться стать शामिल होने की कोशिश करनी चाहिए причисленными к тем जो слугам अल्लाह ताला के प्यार Всемилостивого, को которые, испытывая любовь जज्ब करने के Всевышнего लिए Аллаха, ज़मीन में आजिज़ी से चलते हैं। ходят по земле смиренно и которые постоянно и हर сильно वक्त желают, чтобы इस बात के हरीस रहते हैं Всевышний Аллах был доволен हमारा ими, खुदा हमसे даже राज़ी हो если जाए। ради этого им придется दुनियावी понести नुकसान बर्दाश्त какой-то करना мирской убыток. दूसरी बात जो बयान करना चाहता हूँ Вторая Здесь вещь, о муталкаи. которой я хочу рассказать, और वो говорит है Хузур, и которая связана अल्लाह с ताला тем, о फरमाता чем है, я уже рассказал, это проявление वस्तईनु терпения. बिस्सब्र वस्सलात, Всевышний Аллах говорит: यानी अल्लाह ताला से सब्र और दुआ के जरिए से मदद मांगो। и просите помощи अब है с терпением कौन и है молитвой. जिसको हर लम्हे अल्लाह ताला की मदद की А जरूरत если хоть один человек, который каждое мгновение своей жизни не нуждается в помощи Всевышнего Аллаха, но эту помощь Аллаха можно обрести только благодаря терпению и молитве. का हक भी И वही अदा कर Всевышний Аллах सकते हैं говорит, что проявлять терпение и совершать молитву достойным образом могут только смиренные. वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और आजिज़ी और फिरौतनी इख्तियार करने वालों के अलावा И он говорит об этом в Священном Коране. Это, несомненно, весьма тяжело, кроме как для смиренных. बस यहाँ आजिज़ी को В этом सब्र और аяте दुआ के साथ मिलाकर Всевышний Аллах связал смирение с терпением и мольбой и сделал его средством यानी обретения अल्लाह ताला его की मदद помощи. मिलती है То есть помощь दुआओं की Всевышнего Аллаха तवज्जो से, обретается посредством обращения внимания к और ये мольбам и खुसूसियत सिर्फ терпению. उन्हीं लोगों में होती И है। это качество тех людей, которые являются смиренными. और आजिज़ी खुदा Это ताला является के अहकामात पर Образом жизни करने тех वालों को людей, शेवा है। которые действуют ये согласно आजिज़ी अल्लाह повелениям ताला की Всевышнего Аллаха. इबादत करने वालों का शेवा И है। это смирение является बस образом जब हर жизни सतह पर поклоняющихся आजिज़ी Всевышнему हो, Аллаху. अल्लाह ताला ने Так что, जो अपने когда в हुकूक बताए человеке हैं, будет проявление смирения на каждом уровне и выполнение обязанностей по отношению к Аллаху दुआ और मुस्तकिल मिजाजी से с мольбой कोशिश से и постоянством, अदायगी हो और इंतहाई человек आजिज़ будет होकर падать ниц перед इंसान Божьим порогом, खुदा будучи ताला के очень दर पर смиренным, गिरे, тогда помощь तो खुदा ताला की मदद Всевышнего Аллаха शामिल будет है। сопровождать его.
और जो बंदों के हकूक खुदा ताला ने बताए Просите у Всевышнего Аллаха даровать вам उनकी силу अदायगी की ताकत для भी выполнения своих खुदा ताला से обязанностей по отношению к людям और वुसअत и हौसला दिखाओ проявляйте терпимость. तो खुदा ताला के फजलों के Если вы वारिस будете ठहरो это делать, то вы станете наследницами милости Всевышнего Аллаха. और इबादत की अदायगी में Так что в делах каждого уровня и в поклонении необходимым является проявление терпения для обретения милости Всевышнего Аллаха. तो खुदा ताला И когда это будет достигнуто, тогда Всевышний Аллах будет защищать от мирских потерь и поможет против врагов, मुआशरती и ताल्लुकात будет में развиваться духовность, и в общественных और खुदा ताला की отношениях रज़ा हासिल появится करने वाला красота, भी इंसान बनेगा и человек станет обретающим довольство Всевышнего Аллаха. होती है और होनी А चाहिए это является желанием истинного верующего. И так и должно быть. बस हमें चाहिए कि इस रमज़ान में हम Так что в अपने течение जायज़े этого месяца Рамазан мы должны और анализировать इन себя в तमाम свете тех вещей, о या которых मामलात я के сегодня तहत рассказал. जायज़े लें जो говорит मैंने Худой. बताए हैं कि किस हद तक इस रमज़ान में И हमने мы должны अपनी внимательно हालतों को посмотреть на то, खुदा ताला какие की планы мы बताई हुई составили, तालीम के чтобы मुताबिक привести свою жизнь в ढालने соответствии की с учением, कोशिश данным करने का Всевышним मंसूबा Аллахом. И начали और इस ли мы तरफ делать шаги в कदम этом बढ़ाने शुरू कर направлении. В ином वरना случае, जैसा कि मैंने कहा с наступлением रमज़ान Рамазана, हर साल आता है а он наступает आता и रहेगा будет наступать, और हम иншаллах, हर साल इसमें каждый से год, जब пока तक мы जिंदगी живы. है Мы будем просто проживать गुजरते его हुए и каждый раз слышать कुरान करीम के इस महीने में о नाज़िल होने ниспослании в की этот месяц священного इल्मी बात Корана. सुनते रहेंगे अल्लाह ताला ने हमें Всевышний Аллах, हुदन извлекая लिन्नास слова, कहकर इस तरफ तवज्जो दिलाई है что Коран является наставлением для людей, обратил наше внимание на то, что мы не должны оставаться только на том уровне, सतह पर ही न रखो на котором идет дискуссия только о знании Корана и о том, что означает его ниспослание. मतलब है या क्या नहीं है А мы должны идти дальше и, погрузившись в его глубины, इस हिदायत के извлекать из них жемчуга его наставлений करके उन्हें अपनी с दुनिया और целью आखिरत संवारने украшения का своей जरिया बनाओ мирской жизни и жизни будущей. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Хазрат обетованный Мессия याद алейхиссалам रखो сказал: कुरान शरीफ помните, हकीकी बरकत что का священный सच्चा Коран और निजात является का सच्चा источником истинных जरिया। благословений ये и उन लोगों средством की अपनी गलती спасения. है जो कुरान शरीफ पर Ошибаются अमल नहीं те करते। люди, которые не действуют अमल न согласно करने वालों में повелениям से священного एक गिरोह Корана. तो वो है Одна группа जिसको людей इस не पर действует एतकाद नहीं। согласно повелениям священного उसको Корана, खुदा ताला потому का что कलाम они ही नहीं вообще не समझते। верят в него и не считают его словом ये लोग Бога. तो И बहुत эти दूर люди पड़े हुए очень далеки от священного लेकिन Корана. वो लोग Но вызывает जो ईमान удивление и लाते हैं большую कि жалость खुदा те ताला люди, का которые कलाम верят, है, что священный Коран является निजात словом का, Бога शिफा का, и исцеляющим рецептом спасения, но они не действуют согласно его повелениям. Среди अगर वो них इस पर есть अमल न много करें, таких людей, तो किस कदर ताज्जुब которые और ни अफसोस की разу बात в жизни не читали священного उनमें से Корана, बहुत и से эти तो ऐसे люди, हैं जिन्होंने सारी उम्र में कभी उसे पढ़ा ही пренебрегающие नहीं। словом बस ऐसे Всевышнего आदमी Аллаха, खुदा ताला की कलाम से ऐसे подобные गाफिल тому человеку, और который लापरवाह हैं। знает, что उनकी вода ऐसी मिसाल है какого-то एक शख्स को मालूम источника है чиста, फलां сладка, चश्मा निहायत холодна सी и मुसफ़ा является और शीन лекарством और खुनक है и исцелением от और उसका многих पानी बहुत सी болезней. अमराज के И он वास्ते глубоко अक्सीर और убежден शिफा в है। этом, но ये इल्म उसको несмотря на यकीनी это, है свое लेकिन знание, बावजूद на इस свою इल्म жажду और बावजूद и на प्यासा свои होने страдания от और многих बहुत सी болезней, अमराज में он मुब्तला не होने идет к этому वो спасительному उसके पास नहीं источнику. जाता। तो ये Это उसकी является कैसी его большим बदकिस्मती और несчастьем и जहालत है। невежеством. उसे तो चाहिए था Хотя он должен उस был चश्मे бы पर मुंह припасть रख देता губами к этому और सैराब источнику होकर и उसके लुत्फ और насладиться शिफा बख्श вкусом पानी से и हासिल исцелением его मगर исцеляющей वो воды. बावजूद इल्म के Но несмотря на इससे свое знание, он वैसा ही также दूर далек है, от этого जैसा कि источника, बेखबर। как и не знающий. और उस И он वक्त तक остается उससे दूर далеким रहता от है него до тех जो пор, मौत आकर пока खात्मा कर смерть देती не है। заканчивает его жизнь. उस शख्स की हालत बहुत ही Состояние बदबख्श этого और человека नसीहतखेज очень है। поучительно и является मुसलमानों की назиданием हालत для इस वक्त других. ऐसी ही हो रही В है। настоящее время वो जानते состояние हैं мусульман कि является सारी таким तरक्कियों же. और कामयाबियों की कलीद Они знают, что यही священный कुरान Коран शरीफ है। является ключом इस पर всякого हमको развития अमल करना успеха, и चाहिए। что они मगर должны नहीं, действовать в इसकी соответствии परवाह с भी नहीं ним. की जाती। Но они не проявляют फरमाया беспокойства об этом. मुसलमानों को चाहिए था Мусульмане और अब भी должны उनके लिए были यही бы и जरूरी है теперь, कि वो इस चश्मे को это для них все अज़ीम чаще शान является नेमत необходимым, समझें чтобы और они इसकी считали कदर этот करें। животворный उसकी कदर источник यही великой है कि उस милостью и पर अमल ценили करें его. और फिर देखें Ценить कि его खुदा означает ताला किस действовать तरह согласно उनकी ему, и मुसीबतों और после этого они मुश्किलात को दूर увидят, कर как देता है। Всевышний Аллах काश избавляет их от मुसलमान समझें затруднений और и проблем. सोचें कि अल्लाह ताला ने О, इनके если लिए бы мусульмане एक नेक राह поняли и पैदा कर दी है поразмышляли над और тем, उस что पर Всевышний चलकर Аллах फायदा उठाएं। создал для них добрый काश путь, आज जो दुनिया में हो следуя रहा по है которому इस्लामी они दुनिया में обретут многие пользы. लीडर भी Но если और бы то, रियाया что भी происходит сегодня в мире, в исламском мире, где лидеры и народ готовы лишить друг друга голов и сотни мусульман убиты мусульманами, то если бы все они вместо этого действовали согласно учению священного Корана
и вняли словам Махди этого времени, то все эти смуты и раздоры закончились бы сами по себе. Пусть Всевышний Аллах даст разум этим мусульманам, чтобы они начали действовать согласно учению священного Корана. Но Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам нам также говорит: глубоко размышляйте над священным Кораном, в нем есть все, подробное описание всех видов добра и зла, и в нем содержатся вести о будущих временах и многие другие вещи. Хорошо усвойте, что он представляет ту религию, против которой не может быть никаких возражений, на которые не было бы ответа, потому что его благословения приносят все новые и новые плоды. В Евангелии религия не раскрыта совершенным образом. Его учение могло быть достаточным для того времени, но оно не навсегда, и оно никоим образом не является соответствующим для каждой ситуации. Эта честь оказана только священному Корану, о котором Всевышний Аллах сообщил, как о средстве исцеления от каждой болезни и воспитания каждой способности. И сказав о каком-то дурном качестве, он сообщает о пути исцеления от него. Поэтому продолжайте читать священный Коран, и продолжайте молиться, и постарайтесь привести свою жизнь в соответствии с его учением. Таким образом, это увещевание обращено и к нам тоже, и мы не должны смотреть только на других. Мы должны действовать в соответствии с учением священного Корана и сделать его обязательным для себя. И мы должны прилагать усилия, чтобы следовать этому учению для улучшения своей жизни в этом мире и в будущей жизни. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность стать обретающим это благоволение, сделав Коран частью своей жизни, чтобы этот Рамазан даровал нам еще больше знаний о нем и глубокое понимание его, и приближение ко Всевышнему Богу. Аминь. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.